Здорово всем, с вами Миш Выплюшка, канал бывшего осужденного, все так же и по-прежнему. Зашла, смотрю, вам тема, да, по поводу рамсов с блатными. В мою бытность, да, когда я отбывал срок, эти истории, я знаю, вы любите этот трэш-контент. И поэтому давайте продолжим, сразу не отходя, так сказать, от ковра. Ребят, для тех, кто впервые на канале, вдруг, я провел 12 лет в местах лишения свободы, 4 сроками, видел много разных лагерей, тюрем, пересылок. Здесь я рассказываю свой опыт, не горжусь этим, просто как бы воспоминания из жизни. Заглянув в описание, вы найдете мой второй канал, ВК, Инстаграм, ТикТок и многое другое интересное. Обязательно заходите, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии, давайте начинать. Опять же, эта история, которую вам сейчас расскажу, она происходила моим вторым сроком. Только в самом начале, получается, того, как я туда приехал, случилось следующее. То есть я приехал в зону, и меня встретили, это вот Рязань. Меня встретили, так как я местный, и первый срок я сидел на Рязанском централе, на Рязанской тюрьме очень долго, очень многих там познакомил с теми. И вторым сроком, когда заехал, то есть они там еще сидели, досиживали свои сроки. Меня встретили, и пацан один, Леха, он меня позвал к себе типа в секцию жить. Я согласился. И получается так. В этой секции там есть такие люди в секциях, были, которые спали в углу. И типа это вот там блатной секции считался, угловой их называли, угловые. Есть смотрящий за бараком, барак, он бывает иногда сплошной один, прям вот как казарма. А бывает на такие комнатки поделен, секции человек по 20, там, по 30. И в каждой секции есть один, угловой. Для чего это сделано? Чтобы он какие-то мелкие вопросы там решал, либо там что-то, если нужно было довести до барака. Он, смотрящий за бараком, звал этих угловых, и они приходили в секцию, доводили, вот такая канитель, околоплавающие мелкие там, угловые. В этих секциях. В этой секции был, азербайджанец, маленький такой, прям вот, очень-очень вредный. Он просидел на тот момент, ему было, наверное, лет 50, из которых он 25 просидел. Такая рыбина прям вообще, он где только не был. И вот он очень-очень вредный. Видно, что у него на свободе нет вообще, ни родины, ни флага. И получается за счет... это, напоминаю, зона, в основном первоходы сидят, общий режим. Но я второй раз уже сидел. И получается, Леха меня когда забрал туда, он с ним был, там вообще не алё, он там сам по себе жил, А этот, азербайджанец, сейчас как его звали? Сейчас скажу, как его звали. Мы его звали Мухтар почему-то. А у него было другое имя. Мы его почему-то звали Мухтар. Хоть убейте, не помню, ладно, не суть важно. То есть, этот вот Мухтар, он всех в этой секции держал прям в таком страхе. Вся молодежь, он мог там подтянуть любого, слышь, дай мне с передачи то, это. Он их так вот в таком напряжении держал. А Леха, ему было пофигу. Он тут же там просидел много, у него дядька авторитетный в Рязани, поддержка с воли. То есть ему вообще там, по хуям. И получается, этот Мухтар его не замечал. И Лех жил своей жизнью. И когда меня он привел к себе в секцию, Лех, он его в курс не поставил. И сразу он на этот момент обратил внимание, он подошел, а почему вы в курс не поставили, туда-сюда. На что Леха ему сказал, ты кто вообще такой здесь есть? То, что ты там угловой, вообще по барабану. Человек, там такое правило, если ты порядочный арестант, да, ты мужиком живешь, ты вообще можешь ни у кого ничего не спрашивать, ты просто взял и лег, где тебе понравилось, вот так вот. А он себя считал очень пиздодельным. Как же его звали-то? Прям вот вертится на языке, а что-то не Махмуд. Мухтар, мы его звали Мухтар. Хрен с ним. Мухтар, значит Мухтар. В рот выебать. И получается, с этим Мухтаром, а он, такой, он, получается, я с кем кентовал, с кем знался, во всем там бараке, он со всеми почему-то успел испортить отношения, его никто не любил. Даже там, несмотря на то, что там из других секций. И, представляете, что случается? Где-то через месяца полтора-два начинается какая-то, начинает там зону зажимать, начинает она там еще сильнее краснеть.
И всех, кто типа там блатные, бывшие блатные, околоплавающие, их начинают сажать в СУС. То есть из обычных условий содержания переводить в строгие. Вот. То есть в другой барак, откуда там более плохие условия. Уйди, отстань, Джерри. Уйди. Более плохие условия. Папка работает, не видишь, что ли? Ё-моё. Песель мой. Ему скучно. Ну-ка. Привет скажи всем. Здорово, пацаны. Короче, возвращаемся к нашим баранам. Их всех закрывают, короче, в изолятор, и потом через изолятор в СУС, короче, все. Я остаюсь один, получается. И этот крендель, то есть мне он достался по наследству от их всех. И я, получается, остаюсь один, он всячески пытается, короче, меня покусать. Ну, сначала меня пытался перетянуть на свою сторону, чтобы я там с ним, короче, там как-то тоже там кошмарил там всех присутствующих в этой секции, но я нет. Я, короче, просто так же остался сам по себе, как и Леха был. Ну, когда мы с Лехой там жили в этой секции, мы были сами по себе, короче, такие, на него внимания не обращали. Блять, вспомнил. Мехман его звали. Вот, но мы его звали Мухтар, Мехман. Если смотришь, так привет тебе огромный. Короче, у нас была стычка перед этим еще, там вот у меня и у Лехи с ним, с этим Мехманом. Приходили блатные из другого барака, какие-то его там друзья, короче. Но там случилось так, что Леха пожанул немножко, вот. И как бы пришлось, скажем так, извиниться, вот. Потому что как бы, ну не вывезли мы базар, случилось так. Это еще как бы добавило, до кучи еще подливало масло в огонь. То есть, когда я один остался, вот он прям, короче, ну вот докопался до меня. Но, тем не менее, закрыли не всех. И вот ниже этажом я тогда жил на 3-м этаже. Потом я переехал на 2-й этаж, да, а вот соседняя секция, то есть она была для блатных. То есть я жил на 3-м этаже, в соседней секции, там вот, за стенкой были вот весь блаткомитет. Но блаткомитет был тогда такой, короче, к которому я не обращался, я их особо не знал, как бы я был на связи с пацанами, тех, которых закрыли в СУС. Если что-то мне надо было, короче, я через них решал. И, короче, случается ситуация, бля, из-за чего же она произошла? Я не помню. Вот. Но, короче, он меня тянет на разговор туда-сюда. И уже там начинается такое, что как бы, ну, какой-то рамс. Я говорю, слушай, я уже как бы, ну, заколебался с тобой здесь. Разговаривать там туда-сюда, там вот это. Что тебе надо, типа, вообще, что ты до меня доебался? Сижу я спокойно, делай ты здесь что хочешь, как бы, ну, если они там, как кролики, залезают тебе в пасть, то есть ты можешь это делать, можешь им манипулировать этой молодежью. Делай, пожалуйста, ёпта, мне как по барабану, это их жизнь, и твоя. Я говорю, ну и, короче, слово за слово. А я тусовался тогда там, ну, вот как раз в этой секции на 2-м этаже, куда потом переехал. Пацанами, с кем на малолетке сидел. Там было такие два такие, один этот, как его, ну, короче, у него Жиган погонял, маленький такой вообще, блядь, выебистый, блядь, ну прикольный пацан, не знаю, живой он еще, нет, Олег, по-моему, звали. Вот, второй, короче, Степа, блядь, там такой высокий пацан, это у него погонял Степа. С Рыбного сам. Он раньше за этим бараком смотрел, потом там тоже его в изолятор закрыли, вышел, ничем не стал заниматься, так жил, короче. Я, короче, с ними тусовался. И я такой спускаюсь, короче, туда вниз, закуриваю, говорю, блядь, как он меня достал, этот Мухтар, короче, я говорю, туда-сюда. И они говорят, что, опять что ли то? Говорит, да пошли, короче, мы еще ебальник разобьем, короче, и все. Джерри, успокойся, пожалуйста, а. У него начинается, когда вот я начинаю сидеть, снимать ролики, у него надо ходить, здесь дышать, какими-то тарелками греметь. Я уж не знаю, что с ним делать. Джерри, перестань, пожалуйста, тебя прошу. Сидеть. И, короче, ну мы поднимаемся туда, вот. И они залетают туда, и Степа такой самый первый, типа, слушай, ты что никак все, типа, не уймешь, прям без разговоров, без вопросов, типа, что у тебя случилось, типа, что там. Вот, он говорит, типа, ты что все никак не уймешь, ты что тебе надо-то от него? И он приходит, он такой встает, типа, вы что сюда пришли, типа, мы все, типа, да ничего там, типа, все нормально, туда-сюда. А Жиган пытается с ним, короче, там, спокойно говорит, слушай, ну, Мехман, типа, ну, нормально же все, ну, живет пацан, не трогает, ну, что ты до него, типа, докопался там. Он говорит, да нет, я ему просто, ну, заднюю начинает давать, да нет, я ему просто замечание, типа, сделал, там, туда-сюда, вот. И в этот момент Степа не выдержит, он говорит, я тебе сейчас ебальник разобью, говорит, блядь, еще раз вот он ко мне придет, что-то скажет там, короче, говорит, все, говорит, я тебе, говорит, убью. И получается так, этот Мухтар обосрался, опять побежал, короче, туда, к братве, на другой барак. Вот.
прибегает, они должны были прийти. А вот смотрящий за бараком уже понимает, что у нас, короче, какой-то там идет этот, туда-сюда, кипиш. Он нас всех тянет. Пока те там придут вечером после проверки с другого барака, он нас всех тянет, типа, что произошло? Да вот там, типа, он там пришел с друзьями, там, я говорю, ну, типа, на меня наезжает, там, типа, вот, они молодежь, там, меня старого арестанта не уважают, типа, вот, что они себе позволяют, типа, туда-сюда. Степа, ему пофигу, он говорит, да ты что там, типа, туда-сюда? Он говорит, и он говорит, типа, вы махначи, типа, вы, ну, вот, кулаками хотите решать, типа, на меня кидаете, типа, вы махначи. А чел, короче, уехал, Захар, в изолятор. Он с ними в одной секции жил, а с Захаром я там типа вась-вась был на малолетке. Он говорит, такие же, как типа и Захар, ваш красноперый, говорит вот так вот. То есть все, он уже, не знаю, то ли он перепутал, короче, да, то ли он уже в себя там слишком поверил, то ли он ждал, что уже с соседнего барака придут блатные, короче, да, его подтянут. Но мы вот за эту херню прям зацепились его постоять. И, короче, я говорю, сейчас будем звонить, разговаривать. Звоним в СУС. Говорю, там, зовите Захара, там, как раз там все подходят. Весь блаткомитет, короче, этого СУСа. Я говорю, слушай, тут такое дело. Вот у меня вот тут с ним вопрос туда-сюда. Я говорю, это по такому вопросу. Тут вот как бы. Но я говорю, тут промелькнул еще один момент. Я говорю, Захар, тут, короче, он сегодня сказал при всех при нас, что ты красноперый. И друзья твои, вот близкие, которые здесь за меня мазу тянут, они типа все махначи. Ну, а махначи это как бы, это такое стрёмное как бы в тюрьме, там типа, типа беспредельщики и так далее. Короче, оскорбление, не скажу прям жесткое, но тем не менее, как подрывающее авторитет и репутацию. Ну и все там, короче, посыпалось 1500 вопросов к нему, там типа там туда-сюда, вот. Ты что там попутал, как бы, объясни, поясни. Он ничего не может, короче, никак вывести. Вот, то есть, потому что, как бы, это серьезный предъява, красноперый, типа, это, короче, стукач, там, вот, активист, а там человек, как бы, там, туда-сюда, газует весь срок, вот. И, короче, там потом пришли эти блатные, они послушали этот разговор с другого барака, ушли, говорит, ладно, разбирайтесь тут сами, потому что они поняли, как бы, все, он виноват, он встрял, все, он выпросил, получается, я реально его не трогал, и он мне нахер был не нужен, вот. Но тут как бы все, тут понимают, что повод есть, за его, короче, там уже с крючка с этого никто не отпустит, и все, что было там до этого, что ему говорили там, за что он пришел вообще качать, короче, вообще по хуям. Ну и собирается, короче, фигня. Так дальше что было? Просто я не помню точно последовательность. Сначала мы его хотели, было принято решение, короче, его въебать, либо сначала мы пошли... Было принято решение, да, короче, все, без него. Он ушел куда-то, мы собрались все, и как бы, и там общаемся, Иисус, короче, на связи, и мы вот сидим там с этими блатными, со всеми. И разговор такой, ребят, вот, реально повод его, короче, он же нас всех достал. Есть у каждого там на него зуб точит. Все такие, да, надо доводить, надо не спускать эту херню на тормозах ни в коем случае, короче. И договариваемся на то, что в субботу, по-моему, там, какой-то день недели, СУС, у них банный день. Вот. И их водят в баню, такую же, как обычных зэков всех туда водят. И меня туда пускали, я договаривался с ментами там, за сигареты, за чай, там, за бабки. Там, и меня, короче, пускали туда, я ходил к ним, там, мы там чферили, там, болтали, что-то туда-сюда. И мы, короче, договариваемся, что я его возьму в субботу, когда он поедет туда. И там его, короче, ушатают. Я к нему прихожу, он уже, это вообще абсолютно другой человек передо мной, он там, зачем, чего там, давай. Я говорю, слушай, знаешь, кто ищет, тот найдет, во-первых. Во-вторых, как бы, тут уже я ничего не решаю, как бы. Вот, то есть там уже от меня ничего сейчас особо не зависит. Вот, я думаю, вряд ли твои извинения сейчас кому-то нужны. Я говорю, короче, там, я говорю, я пришел тебе сказать, что в субботу там, мы пойдем с тобой в СУС, в баню. Когда СУС пойдет в баню, я говорю, там с тобой будут разговаривать, короче. Он прекрасно понимал, что его там, короче, угандошат. Он пытался все это время что-то нарушить, короче, чтобы его закрыли в изолятор специально.
Он выебывался на отрядника, там не выходил на проверку, выходил на проверку в тапочках. Ну, короче, ничего не проканало. В итоге мы с ним идем. Я говорю, все, день X настал, мы идем. Идем вниз, спускаемся. Я подвожу, а он как бы думал, что была плохая смена, короче, и в эту смену был не факт, что, короче, можно было сходить. Вот, то есть она отпускала через раз меня. То есть, не было такого, что у меня прям зеленый коридор был. Ходи в эту баню, в этот СУС, куда хочешь. Вот, не было такого. Эта смена была, короче, не очень хорошая. И он надеялся, видимо, что нас не пустят. И действительно, менты не пускают. Но тогда была секция дисциплины и порядка. Джерри, фу, еще раз говорю тебе. И у них были ключи, вот, короче, от этих локалов. И я не договариваюсь с ментом, вот, этот стоит уже такой радостный, и я тяну, короче, вижу, что я говорю, пустишь СУС? Он говорит, ну ща мент уйдет, типа, туда-сюда. И этот, короче, Мухтар, он начинает психовать такой, да я не пойду никуда, блядь, нас уже менты спалили, я не буду себя дарить им, короче, чтобы они меня сейчас упаковали из-за того, что там я пошел куда-то в СУС, эти вопросы все можно по телефону решить, короче, психует, ну и все, и уходит. Ну, я прихожу, короче, к братве, я говорю, барака, я говорю, ну, такая вот фигня, короче. Он говорит, назови его, короче, сюда. Мы его зовем, ну, принято решение лупить его там. Вот, мы его зовем, он заходит, ну, и смотря за бараком, говорит, закрой дверь, типа, на эту защелку. Он, короче, вкуривает, что сейчас его будут лупить. И такой, типа, ребята, вы типа, дайте мне, типа, решить вопрос, что вы здесь собрались, типа, там, вчетвером, впятером против меня одного. Дайте, я тоже человека позову, он, который, типа, ну, будет этот базар что-то туда-сюда со мной качать, там, типа, кто за меня мазу потянет, типа. Мы такие, ну, ладно, иди зови, кого ты хочешь позвать. И он зовет чела, ну, его ровесник, он с ним общается, а чел этот в бараке вообще ни хрена, вообще, его не видно и не слышно. Он ходит, у него погоняло физрук было, он ходил в старом костюме спортивном, ходил, постоянно занимался, короче, физрук, физкультурник мы его звали. Вот. И он заходит такой, я говорю, слышь, ты нахер его сюда позвал-то вообще? Я говорю, он тут, что он там? Я говорю, ты что-то хочешь сказать тут за него? Я говорю, у нас тут вопрос серьезный, как бы вот уже ребром как бы такой стоит. Тот даже ни слова не проронил, он говорит, я пошел, и уходит. И все, мы опять дверь закрываем, и, короче, ну, еще не решили, как бы мы не договаривались, кто его будет бить, короче, вот. И я говорю, ну что, типа, переглянулись друг на друга. И как бы ничего не произошло, и он вкуривает, что вот, ну, к чему сейчас, когда я говорю, ну что, типа, кто? Он такой говорит, бля, подождите, пацаны. И говорит, ну, смотря за бараком, говорит, блядь, на 2 слова можете вдвоем, пожалуйста. Тот говорит, хорошо, они выходят оттуда, и он возвращается уже один, смотряга, и говорит, слушай, Серег, тема такая, говорит, давай, говорит, ну, я, говорит, просто по нему понял, что если мы его сейчас как бы хлопнем, да, он скорее всего, ну, он не сказал, конечно, в открытую, если вы меня хлопнете, я побегу к ментам и стану стукачом или что-то еще. Ну, короче, в таком контексте он ему дал понять. Вот. А так как зона уже была 50/50, черно-красная, он приходит ко мне и говорит, слушай, ну, я с ним поговорил, и я понимаю, что сейчас вот мы его сейчас хлопнем. Если он убежит к ментам, он очень много знает. Ну, он здесь такая рыбина, он, короче, барак пострадает, скажем так. Давай, говорит, так, короче, говорит, ну, я, говорит, с пацанами там, с Суси, говорит, сам договорюсь, чтобы туда-сюда. Он клянется и божится, что мы его больше вообще никогда не увидим и не услышим его, блядь, голоса ни разу, короче, до конца его там срока заключения. Я говорю, ну ладно, мне, в принципе, этого будет достаточно, ну, как бы въебать-то мы всегда его успеем и найдем за что, если что. Он говорит, ну все. И действительно, так и случилось. Его позвали, опять еще раз, он извинился передо мной, перед всеми, позвонил там потом перед Захаром, перед всем извинился, перелег из угла куда-то в середину секции, и больше мы его не видели, не слышали. Ни разу никогда. Никогда. Правильно мы сделали или нет, или надо было уже быть кровожадным до конца и лупить его, не знаю, ребят, напишите в комментариях. Но вот такая фигня случилась, вот так вот мы занимались перевоспитанием и осаживанием людей,
таких вот, знаете, вот он реально акула. Очень многие прям выдохнули, когда в этой секции вот это, ну, он перелег на другое место и перестал вообще какую-то деятельность вести. И все как бы знали, что в этой секции, там, не знаю, они ко мне ходили, они мне чуть ли там, не знаю, не молились на меня, что спасибо, говорит, что ты здесь просто раньше, ну, невозможно было что-то сделать. Он начинал сразу орать, во все дела свой нос совал, ему везде все надо было. А сейчас как бы он, ну, его реально, он лежит балластом и типа думает, слава богу, что меня в этот день там тогда пацаны не убили, потому что, ну, мы там уже, ну, нам только дай было в тот момент кого-нибудь разорвать. Вот такие дела. Вообще стычек было достаточно много у меня, ребят. Я так понимаю, вам эта фигня вся интересная, да? Но для того, чтобы я их рассказывал, не забывайте давать обратную связь. А это что такое? Это лайк, подписка, комментарий обязательно по всем этим историям моим. Соцсети, ВК, Инстаграм, другие каналы, ТикТоки, 5-10 и тому подобное. Вот. Берегите себя, слушайте мои истории, мотайте на ус, не попадайте в такие места. Это, конечно, весело все со стороны звучит, когда вот так вот, оглядываясь назад, вспоминаешь свою бурную молодость. Но на самом деле, да, не хочу я окунаться опять в эту фигню. Когда вот так вот начинаешь действительно вспоминать, переживать не через ролик, да, а внутри себя, блин, становится, конечно, не по себе хреново. Здесь намного лучше. Вот, поэтому желаю вам быть здоровыми, жить долго, счастливо, на свободе, не заниматься фигней, дабы не оказаться в тех местах и в тех ситуациях, не дай бог, в которых побывал я. А с вами был Миша Выплюшка. Берегите себя. Увидимся.